системы. Нам необходимо э, поддерживать наши сосуды, нам нужно поддерживать с крови, нам нужно, чтобы в сосудах не было бляшек, нам нужно, чтобы в сосудах не было тромбов. Вы знаете, что я сейчас наблюдаю? Что сейчас после коронавируса, хотя он еще не закончился, после вакцинации у людей появилась очень большая склонность к тромбозам. Очень много тромбозов сейчас плюс еда, плюс мало пьем воды. Но в наших сосудах, в эндотелии, который является бронежилетом, вырабатывается окись азота. Вы, наверное, слышали, такая функция окись азотная в э, Так вот, для того, чтобы вырабатывался окись азота в нашем организме, нужно, чтобы поступал аргинин, а мы его едим очень мало с пищей. И вот компания изобрела вот такой препарат. Это один из моих любимых препаратов. Транс превращается в окись азота, а далее уже окись азота расширяет сосуды, улучшает доставку кислорода, снижает давление, снижает уровень холестерина, плюс антитермическое действие. Представляется потрясающий сосудистый препарат, особенно кому это показано гипертоники, у кого есть атеросклероз, у кого есть аритмия, у кого есть проблемы какие-то после инфаркта, после инсульта. Поэтому принимается этот препарат не только нашим сосудам. Это наша иммунная система, это наша пища, это наша вилочковая железа. Но единственное, что его лучше всего растворять на соке алоэ, и утром за 20 минут до еды вы его принимаете. Почему? Потому что алоэ является как проводник. Он помогает аргенину лучше перемещаться в клетку, и организм тогда лучше этот аргинин усваивает. Сколько нужно? Поэтому вот сейчас весна наступает. Побалуйте свои сосуды, сердце аргинином. Спортсмены, тот, кто занимается спортом активно, обязательно нужна для того, чтобы мышцы росли, для того, чтобы они были сильные, крепкие, нужен аргинин. Начинаем английское премия за открытие воздействия эллиаргинина на наш организм. И уже компания синтезировала натуральный аргинин. То есть вы должны понимать, компания идет в ногу с наукой, в ногу со временем. Здесь не просто случайные препараты, здесь не набор препаратов, каких вы взяли, там какой-то препарат, нет. Здесь наука доказала элергенин. Нобелевская премия была вручена, компания синтезировала свой э, натуральный аргенин Была вручена Нобелевская премия за открытие коэнзима Ку-10, компания натуральный коэнзим Ку-10. То есть здесь все с учетом всех открытий, всех э, с учетом доказательной медицины. Не так просто, что иногда пациенты говорят, а где это доказано? Да компания уже это все доказала, она уже доказывает это 45 лет. Нам просто это нужно брать, э, все это использовать и получать результаты. Он находится в этой коробочке. Это кардио cardio cardio здоровье. Здесь помимо коэнзима Куди. Вы знаете, коэнзим – это фермент молодости, это фермент долголетия. Он повышает у нас образование АДФ в нашей клетке. Но здесь есть лицетин, есть, есть экстракт виноградной косточки, здесь оливковое дерево, здесь группа витаминов В, С и так далее. То есть здесь куркума как антиоксидант. Это для здоровья сердечно-сосудистой системы, это для здоровья печени это для повышения здоровья именно всех наших клеток. Как можно это все сочетать? Вы можете пить, допустим, аргинин какое-то время, допустим, три месяца, а следующий этап вы можете пить кардиотоник. То есть, опять же, курс лечения и меньше, чем три месяца. Теперь смотрите комплексные программы. Их тоже специально для чего? Для удобства. С точки зрения, опять же, доказательной медицины. Есть программа Vital 5. В туда входит RG+, и есть программа кардиоздоровья. Она уже, есть специальная программа, как, в общем-то, ну, обычно пациенты, когда это проводят, прошли детокс, детоксикацию, а потом дальше приступают к какой-то программе, исходя из того, какая у вас есть проблема в организме. Сердечно-сосудистая, пожалуйста, сердечно-сосудистая, желудочно-кишечная проблема, берете желудочно-кишечные препараты – в зависимости от того, что в вашем организме, что вам не хватает и что вам необходимо. Теперь далее.